Загребал руками. О, вот так нормально тоже. Поджигайте кто-нибудь. Потом начнем кидать дрова. Баксы. Оно непонятно даже, что маленький на самом деле, когда снимаешь. Да, кстати, блин. Ну да. Масштабность нарушена. Ну тебя проверит. Армен пьяный, короче, налоговая решил проверит. гулять так гулять. Подожди, тут евро даже, смотри. Може евро не будем платить? Чуешь? Говорю, жалко евро, блин. 100 евро, Да он блядь, сейчас это курс ж просел, так не 100 баксов. Это топливо. Отлично. Смотри, грядка. Зато тепло. Возможно, еще не тепло. На 3,5 штуки евро. Вот, За так красиво. отопление, Без фонарика пожалуйста. вообще романтично. Без фонарем как-то не очень, знаешь, как будто милиция проверяет. Так, дрова подкидывайте, а то баксы быстро прогорят. Нам нужны костеры. Это уже как в фильме «Скалолаз», блин. Это красное. Помнишь, как дерево. он там 10 миллионов спалил, блин, бо холодно было. Они, правда, были. Я себе помнишь еще, о чем Скалолаз, я только помню, да. Да, я Сказал, помню. Нарисовалась картина. Но пошел. У меня вообще память на фильмы, не знаю. Я все помню, что видел. О, еще 100 баксиков. Тихо. Что размер своим пальцем. Да хрен с ним, вон они сейчас Не, загорят. постой, мне завтра заправиться надо. Деня, общак кидай в огонь. Так же догорает. Вон они догорают. Оба. Да, хорошее видео. Кто участвовал? Вот этот тип. Я с фонариком, потому что, ну и меня можете тоже как-то снять, я не знаю, Я видно, хорошо не видно? видно. Да? Да, ну вот этот холодный свет немножко, да. Ладно, Продолжает тему всё. смели.